Так, что? Приобрел я станочек шлифовальный. Распаковник. Так, это гарантийка, станочек, инструкции. Так, корчик. Ножки. Пор параллельный называется. Сколько? Шлифованная. Надо будет сюда, наверное, наклеить. Еще один упорчик. Столик. Вот такой. FDB машина. Ножки. Все порвать. Да ладно, потом соберу, покажу в работе. Распаковка пока. Так, шик, шик, шик. Видно? Вот что, тут алюминий литой. Литой алюминий. Масле. Вот и все.